Срезанный цветок пиона может простоять в воде до 14 дней. Один куст этого цветка живет до 100 лет, а в Китае есть пионы, которым более 500 лет. Именно в Китае пионы называли императорскими цветами. Ценились они как алмазы. Разрешалось только знатным людям выращивать их, а простолюдинам за кражу цветка грозила смерть. Пионы бывают двух видов – древовидные и травянистые. Древовидный кустарник пиона в высоту может достигать до 2 метров. На зиму такие пионы сбрасывают листву. Травянистые – это привычные для нас пионы на тонком стебле.